Теперь мне стало гораздо лучше. Ну все, наконец-то настал мой черед. Хочется поскорее съесть всю эту кучу. Какая вкуснятина! А еще можно есть с помощью трубки. Девчонки, смотрите, я как пылесос. Ой, как прикольно они хрустят. А еще читос можно слопать с помощью половника. Или вообще без рук. Вкуснятина. Я все съела. Правда, руки все равно испачкала. Мэри, иди ко мне. Бетти, я тебя так люблю. Дай обниму. Ну